please. Уважаемый господин министр, коллеги, мы рады вас приветствовать в Москве. Monsieur le ministre, chers collègues, nous sommes très ravis de vous accueillir ici à Moscou. Ваш визит начался уже вчера. Мы вместе участвовали в прекрасной церемонии открытия комплекса зданий Швейцарии после многолетней реконструкции. Votre visite a débuté déjà hier. Nous avons eu l'occasion tous ensemble à participer dans cette cérémonie faramineuse de l'inauguration des bâtiments qui appartiennent à l'ambassade suisse et qui avait été inaugurée après les travaux de rénovation. И церемония, в которой участвовало очень много и швейцарцев, и представителей российского гражданского общества, парламента, официальных лиц, подтвердила наличие очень серьезного потенциала для дальнейшего развития наших дружеских отношений. Cette belle cérémonie, à laquelle avaient participé énormément de personnalités officielles, de représentants des parlements, de sociétés civiles, de personnalités éminentes russes et françaises, avait une fois de plus confirmé le potentiel énorme pour le développement ultérieur des relations entre la Suisse et la Russie. Мы ценим наши отношения, которые развиваются по восходящей на всех направлениях, включая и политический диалог, в том числе на высшем и высоком уровне, включая взаимодействие по торгово-экономической, инвестиционной линии и, конечно же, включая внешнеполитические контакты, в рамках которых мы стремимся содействовать и России, и Швейцарии, содействовать мирному урегулированию различных конфликтов. Nous estimons très hautement l'état de nos relations bilatérales qui se développe bon train et qui va vraiment tous azimuts, c'est-à-dire il y a des contacts bien établis à niveau politique, à très haut niveau notamment. Il y a cette belle coopération culturelle, économique, commerciale et dans le domaine d'investissement et il y a notamment la coopération dans le domaine de la politique extérieure, dans le cadre de laquelle on essaie de se pencher sur la question de règlement pacifique de tous les conflits à laquelle on peut participer. Добро пожаловать. Alors une fois de plus, bienvenue. Monsieur le ministre, mesdames et messieurs, merci d'abord pour nous accueillir dans cette splendide villa ici au centre de Moscou. C'est toujours une grande merveille de découvrir l'architecture et les endroits aussi des États qu'on visite. On vient de faire une visite assez rapide, mais néanmoins une belle visite à la place Rouge et voir les monuments qui sont autour de cette place. Уважаемые дамы и господа, уважаемый господин министр, большое спасибо за то, что вы принимаете нас в этой великолепной вилле. Всегда очень приятно открывать для себя архитектуру и красоту тех мест, которые посещаешь. Мы сейчас утром очень короткую совершили осмотр в центре города достопримечательностей, Красную площадь и сооружения, которые на ней находятся. Это было очень тоже приятно. Je suis très remerciant de votre présence hier soir à l'inauguration de l'ambassade. La Suisse qui vient de sortir de plus que 200 relations diplomatiques avec la Russie, s'est maintenant dotée d'un nouvel instrument pour les 2 prochains siècles de relations avec la Russie, un instrument à la hauteur de ses ambitions, un instrument qui intègre l'économie, la culture, qui intègre la diplomatie, les services consulaires, disons, qui intègre toute la Suisse, un Swiss Hub, si on pouvait dire, pour un pays tout aussi grand que la Russie et pour des relations tout aussi solides et longèves que nous avons entre nos 2 pays. Я хотела бы вас сердечно поблагодарить за ваше вчерашнее присутствие на нашей церемонии открытия нового посольства. Мы уже преодолели рубеж в 200 лет, столько длятся, даже больше наши отношения, и сейчас мы вооружились еще новым инструментом, который позволит нам продолжать развивать и укреплять эти отношения как минимум в ближайшие 2 века.
Это инструмент очень хороший, я говорю о новом посольстве, потому что здесь соединены все структуры, которые занимаются и дипломатическим представительством, консульским, культура, экономика, также другие организации, которые занимаются отношениями с Россией и Швейцарией. И я думаю, это лишний раз демонстрирует то, что мы намерены и дальше укреплять наши отношения, устойчивые, прочные, и для этого этот инструмент будет очень полезным. C'est la première fois que je viens en Russie vous voir. Nous nous sommes rencontrés toujours ailleurs, en Autriche, aux États-Unis, en Suisse, la dernière fois à Genève. Et donc, c'est aussi le plaisir de vous rendre visite chez vous pour pouvoir aborder des thèmes qui concernent nos relations diplomatiques, mais aussi nos relations en général, bilatérales, et surtout aussi les thèmes géopolitiques mondiaux qui touchent la sécurité et la prospérité de la planète. Я впервые встречаюсь с вами в России. Раньше мы с вами виделись в других странах, в Австрии, в Соединенных Штатах, в Швейцарии, в Женеве. И я очень рад, что могу посетить вас здесь. И надеюсь, мы обсудим с вами все запланированные темы наших дипломатических отношений и более широко двусторонних отношений между нашими странами, а также вопросы геополитического плана, международной политики, касающиеся в целом безопасности и процветания нашей планеты.